Ебать. И вообще по кайфу, похуй, и вообще поеба. А... Не так, блядь, ему похуй, короче. Ну ему реально... Конечно. Блядь, ну мне стрёмно, он же... Мне стрёмно. Давай ты заебал. Да заебал ты, у меня смотрю, Я возьму тебя. Ему вообще поебать просто. И ты, блядь, ты хули его пугаешь? Ему вообще похуй, охуеть. Ладно, все, пока, давай.